Но конче, так бы мовити абстрактно, то кто не может, коче. Ювеляра дорогого нашего поздравить, в звонких песнях Наш родной ваше имя славить. Мову знамы, Опсимист, наш ясный, Европейский автостради, Знает прекрасно. Если нам в дороге плохо, то беда случится. Твой водитель Газолин Нам на вас молиться. Кожна швабра любить вас, Кожен він. Знає, і не рада впить в хору, Штефан виручає. Будем ми вас вспоминать, слух слізу пускає. Тот, хто з вами не работал, нас не розуміє. Як прозорий наш бюджет законуть треба. Гроши выдаты и больше мне потреба. Счастья, ногних здоров'я душі души Ми Мы директора і и вертина. Не присмотреть бы собой месяца три, но в том, что я веду в Донецке и позже, мне Штефан понравится еще. Да, разные мы, и порой год за годом у многих с директором длится борьба, но только дурак повышает свой голос, не зная, что Штефан то наша судьба. Он с нами наверх. Вообще. Ну что, может немцу сказать, пить ты и юный французский крикнуть, везде. Гастрольный поездка, дорога ее длинной, от Штепана в поре живет афоризм. Пока свой водитель идут с газулином, весь порт на лужайку. И down, близ. <laughs> Они с Петриченко близки, как коленки. Один день рождения и в горе одном. Все да Степан. А что ж Петриченко? They're not! После того вот это маленький Дубовский, сын этой женщины, которая снимала весь концерт. Ну давай, давай, давай. Молодец, пять. Значит, сейчас я вам покажу, вы помните, стол, который был вначале. начале. Сейчас вас ожидает маленький легкий стол. Нет. клуб никто не хочет есть, обратите внимание. Но ну, а остальное судите сами. Зато всем любовное приятно. Анюлька Бондарева. Это «Угадай лицо». Это слайд Батисков, я вам и так говорю. Это Оксана Матера, что конфета. Много волос, а вот это она. Вот, вот это ходит Андрей Кислицын, который... Вот, он. А вот это вот, вы сами знаете, кто. Дальше, дальше, дальше. Айн, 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 айн. Сейчас продолжение. Продолжение. Ну вот, пожалуй, пока что все. Все одеты по праздничному, по французски. А вот это Людочка, что Люда, Люд, Люда, Люда. Может, это я? Это ты? Это Юрик, который летит на свадьбу. Юра, сейчас он плохо виден, ребята. Но поверьте, это Юра. Он сильно мотает головой. Подожди, вашему вниманию предлагается Юра Денисенко, у которого тоже сегодня день рождения. Ты birthday! Юра, что ты можешь сказать в свой день рождения? Что ты можешь сказать в свой день рождения? Привет, как ты его дымчан. проживешь? Так. Спасибо за поздравление. Друзья, ну ты молоденький, тебе да. поздравление перепало мало. Так. Ты куда идешь? Я иду сейчас почти на работу. Вот так. Вот так проводят думчане свой день рождения. Так. Ну что ж, Юрочка, счастливого тебе пути. До новых встреч. Тебя увидишь в автобусе. Это окей.